полону терористів на Донбасі сьогодні. Визволено ще дев'ять українських військових, які незабаром поїдуть додому. Про це повідомляє прес-центр АТО. А ось про те, як переговорникам вдається визволяти бранців, будемо говорити з фахівцем, який витягнув з полону бойовиків не один десяток заручників. Гість нашої студії це генерал-полковник запасу, керівник переговорної групи Володимир Рубен. Добрий вечір, пане Володимире. Дякую, Доброго що ви приїхали. Ви. прийшли. Знаю, що ви в Києві буквально день-два постійно в роботі. Спочатку, перед тим, як ми почнемо говорити, як відбувається цей. Процес, в чому його труднощі, скільки взагалі вам вдалося врятувати людей і витягнути з полону вашій групі? Якщо можна це говорити, можна говорити. Ми остановились на цифрі 100. На самом деле, цифра вище. це цифри в несколько разів 100. При тому, що кількість постоянно росте, вже некорректно, навіть називати цифри. Очень много. І... Основная, наверное, наша миссия выполнена в том, что мы дали толчок государству, несмотря на те законодательные препоны. Мы показали пример, что людей можно спасать. И даже вот то теперь научились менять военные, научились договариваться с той стороной службы специальной, разведки научились сами бойцы договариваться, командиры между собой. Я думаю, что в этом главная заслуга. Сам центр не справляется уже с объемом пленных с обоих сторон. Поэтому любые обмены профессиональных военных или людей, которые задействованы в, этом, в этой операции, мы приветствуем, помогаем, делимся опытом, подсказываем, в то же время предостерегаем заниматься этим не специалистов, а журналистов, волонтеров. И хотелось бы особо обратиться к женам и матерям тех военнопленных, которым звонят разные люди с, с предложением привести выкуп до 100 тысяч долларов за их детей куда-то туда в зону АТО. Треба вимоги, коли ты Надо Ваша разговаривать пара. на эту тему и узнавать. Надо просить дать телефон, чтобы поговорить с ребенком или поговорить с супругом. Да? Но деньги везти нельзя. Чрезв... Надо звонить специалистам. Я должен сказать, что в Донецкой и в Луганской области сейчас занимаются отловом таких аферистов, которые пытаются продать людей за деньги. Известны случаи, когда их показательно расстреливают. Я знаю, что занимаются поиском таких аферистов с украинской стороны. Их не расстреливают, по законам их задерживают. Я думаю, их будет все меньше и меньше, хотя соблазн нажиться на войне, на пленных, на горе родителей и жен э, у аферистов существует. Хотіли ще отримати ваш коментар стосовно тієї ситуації, яка відбувалася в Донецьку на День Незалежності. Ви очевидно, це знаєте. Ми Нашим глядачам нагадаємо, покажемо це відео, що центром Донецька в День Незалежності терористи провели колону полонених. Це відео поширили російські медіа і користувачі інтернету. Видно, що в колоні було кілька десятків чоловіків. Вже згодом експерти говорили, що частина людей на відео не українські військовики, а звільнені ув'язнені з колонії Донеччини. Ви Знаєте щось про це, і на вашу думку, наскільки це порушує конвенції? Наскільки, взагалі, коли ви бачили, вже коли ви звільняли людей, дотримуються там якихось стандартів і якихось правил? Я вам скажу, що в цій колонії не було заключених освобождених із тюрьм. Я вам скажу, що і 70 пленних, которые готовились к прохождению тогда. на День независимости, они отобрали только четыре десятка, которые прошли. И из этих четырех десятков подавляющее большинство уже освобождено, и они могут подтвердить мои слова. Насколько это не соответствует э, каким-то договоренностям, Женевским, или Конвенции, или правилам содержания, или издевательства над пленными, эта война не соответствует ничему, поэтому здесь не соблюдаются никакие конвенции. Мы и пытались как-то каким-то нормам, но не к международному праву, поскольку оно игнорируется и украинской, и российской, и донецкой стороной, и правила ведения боевых действий, оно игнорируется нашим правительством. Поэтому а мы... что самое? Ну, конкретно, можете что-то назвать? Ну где вы видели такие антитеррористические операции? Назовите мне хоть одну подобную в мире. Это не антитеррористическая операция. То есть в этом моменте наше правительство сознательно нас обманывает и нарушает правила. Международный Красный Крест признал эти действия военными, назвал это войной. На антитеррористической операции не отсылают друг другу грузы 200. Це операція, это, это коротка по времени военная воєнна акція э, поліцейська акція, но це ні в коем випадку не бойові действия з применением тяжого вооруження і авіації. Пане Володимир, стосовно того, чим ви займаєтесь, ваші поради і ваші висновки від чого залежить, щоб полонений залишився живим і щоб його можна було витягнути. есть определенные правила, но эти правила расписаны для э, военных специалистов, для разведчиков, для офицеров специального назначения и рассказывать о них простым людям э, Можливо, это некорректно. В плену якісь надо можете сказать рекомендации? Потому что, если сейчас слушают какие-то военные, или, например, те, которые будут мобилизованы, чтобы они хоть себе понимали. Надо быть готовым к плену, Людей, которые призывают на войну или на эту так называемую антитеррористическую операцию, люди, которые туда идут, они должны быть готовы к тому, что они умрут. Они должны быть готовы к тому, что они попадут в плен. Я не говорю, что это их прямая цель, но они должны готовиться так же, как к тому, что зимой будет холодно, а летом жал, жарко. На войне убивают. На войне попадают в плен, получают ранения. Люди должны морально себя подготавливать к этому. Как вести, это как душа или как ситуация, как человек ведет себя своеобразно, своему характеру, чтобы выжить. Здесь нет совета. Гордые погибают гордо, трусливые с трусистью призвать к чему-либо в 21 веке, я думаю, что будет неправильно. Надо выживать и не надо убивать. Моя задача, наверное, донести, э, донести людям, что эта война не нужна, что ее надо закончить, потому что это все... Все, что происходит, неправильно. Пане Владимир, еще остальное запитание. Ваши поради родичам, тех, кто потрапив в полон, что им делать? На сегодняшний день первое, что необходимо сделать, это написать заявление в службу безопасности Украины. Второе, позвонить в наш центр по обмену пленных и дать данные специалистам, офицерам, аналитикам для того, чтобы они занесли это в общую базу. И если к ним обращаются люди, которые удерживают их родственников, Необходимо продолжать с ними переговоры до тех пор, пока они не дадут возможность пообщаться с родственником и убедиться, что человек живой. После этого еще раз подтвердить, что человек действительно находится в плену. Мы его даем в общую базу, которая пользуется и служба безопасности, и вооруженные силы, як и милиция. Как вас, вас найти? Ваш центр это доступно? доступен это в интернете? Это абсолютно открытая страничка на фейсбуке, это на сайте офицерского корпуса, это доступная в интернете информация. Наши телефоны тоже там указываются. На всякий случай главный телефон я могу назвать. Скажите. 063 40 40 Дякую, спасибо вам. нагадаю нашим глядачам, что мы говорили с генералом-полковником запасу и керевником переговорной группы Володимиром Рубаном.